Всем привет! У нас есть машина ВАЗ-2112 2007 года выпуска. 90 тысяч пробег ориентировочно. Есть проблема со скрипом педали сцепления. Сейчас покажу. Мы демонтировали стандартный поводок троса сцепления. Можно видеть, что на нем есть следы износа о вилку выключения сцепления. Скрип возникает в результате трения вилки о стандартный поводок. Смысл в следующем. Мы заменим этот поводок на совершенно другую конструкцию. Смысл будет тот же, но трение будет замещаться трением качения. Здесь установлены два подшипника. Сейчас мы установим его на машину и посмотрим результат. Установка на автомобиль модернизированного поводка очень простая. Сейчас я вам продемонстрирую. Для установки не нужно даже снимать корпус воздушного фильтра двигателя, просто наворачиваем поводок на резьбу троса выключения сцепления. Наворачиваем до определенного момента. Далее уже все это положение подрегулируется, исходя из положения педали сцепления. И после окончания регулировки зафиксируем положение троса вот этой резиновой втулкой. Сейчас я несколько раз выжму сцепление, вы послушайте результат после установки. Вот, собственно, и все. Сейчас нам останется только подрегулировать. Трос сцепления, скрипов никаких нет, обслуживать данный поводок не нужно, смазывать тоже.